Доброе утро, друзья! Вот такое у нас сегодня снежное утро в апреле. Я только надеюсь, что опять снежный покров не будет гигантский и все очень быстро растает. Вначале вообще даже снег не ложился, а просто как бы вот сразу таял. А сейчас вот видно на детской площадке, на земле уже покрывает снегом. Печально. Очень печально. А так хотелось уже, чтобы был полностью асфальт. Но вчера, кстати, вообще уже снега практически не было. Вот там вот был вот этот кусок горки, и все. Везде было уже сухо и классно. Такая вот погода. А завтра обещают какой-то уже жуткий плюс. Послезавтра еще больше плюс. Ну, в общем, посмотрим. Пока так. Ребят, всем привет! Мы с Данюшиком поспали, потому что ночью опять у нас кто-то гулял. И я сейчас заметила, у нас зацвел мандарин. Видите, вот цветочки еще старенькие висят. И вот цветет новые веточки. И хочу показать мои проростки. Они вон уже какие большие. Я думаю, что сегодня-завтра еще... Сегодня прополоска вечером, а завтра, может, в обед пересажу в такой плоский контейнер, чтобы они зеленели. Там более... Не так... Более редко их выложу, чтобы вот не такой кучей были. Вот, скоро будем собирать урожай. Вот, Данька кушает. Супец. Сейчас пойдем играть. На улице у нас, посмотрите, снега навалило. Пытается растаять снег. Не знаю, как это теперь долго будет таять. Будет плюсовая температура на солнце. Солнце выглянуло, хотя его не было. Вот оно сейчас только появилось. Будем ждать теперь потепления. Даня ходит вокруг бассейна. Сейчас круга раза 3, наверное, обошел вокруг. Танцуешь? Даня, скажи да. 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 И за камерой ползешь? Да. Скажи да. Вот такое сегодня занятие новое вокруг бассейна. Причем он сам его попросил, чтобы мы выдвинули, потому что он туда лез, продвигал и плакал, чтобы привлекал внимание. Но не плакал, а кричал, чтобы мы его отодвинули. Требовал. Пошел еще один час. Не этот тебе трек нравится? Ты что с подушкой ходишь? Ребята, всем привет! И наконец-то рабочий день закончился. Но сегодня такой снежный день. Аня говорит, надо идти гулять. А на самом деле там... Ну там, наверное, сейчас... А он уже идет. Вот, он начался второй раз уже. Вот, смотри, пошел. Пошел снег. И метель вообще даже. Посмотри, какой ветер там сильный. Я не знаю, ребят, вам передает камера и экран. Но мне кажется, что сейчас будет просто какая-то метель.
Данюшка сейчас будет перекусывать творожок, я не знаю, с бананом и печеньками, наверное, как вкусняшки, печеньками. Может, банан добавим, не знаю, пока не решили. Но сегодня точно не пойдем, там какой-то апокалипсис начался, видимо. Ну, вроде как на один день, да, они говорят, что завтра уже потепление. Смотри, как А раздувает. в субботу, да, так я тебе говорю, Вита, еще посмотри, какой Это ураган, это прям... мощно. Ага. Прям мощно. Вот и пошел сильный-сильный Какой снег. снег? А сейчас бабушка звонила мне и спрашивала, снег идет или нет, потому что у них там засыпает. А они, получается, как раз находятся в той части, вот туда. Да, откуда идет туча, и вот она пришла, видимо, до нас. И такое ощущение, что она кругами ходит. Даня, не знаю, Даня нашел соску, вставил себе соску, взял эти кранчесы в руки банку, крутит ее. Сейчас перекусик небольшой. Даня, скажи, Даня перекусывает, а еще он постоянно смотрит в окно, потому что у нас тут вообще был ветер, но ветер стих, и такие хлопья просто повалило. Я вообще в шоке, если честно. По-другому не могу никак сказать. 8 апреля, и завтра обещают резкое потепление. И на выходных тоже что-то плюс 17, что ли, показывало. Это вообще просто какой-то прикол. Только что был снег, а теперь светит солнце. Но могу сказать, пар изо рта идет, очень холодно на улице. Прям так сильно похолодало. Все, солнышко. О, кстати, забором обнесли. Не было забора вот этого. Что это за забор здесь поставили? Странно. Так, у нас здесь как бы стройка не началась, вот здесь вот. Данек тут у нас с банками, с коробками ходит. Пакет, банка, все, нужно, короче, все. Все ходит, все проверяет, порядки везде. Так, я сходила в магазин, купила сок. Данька у нас стал сок попивать иногда. Но я не стала много брать, взяла еще одну штучку. А там, кажется, что-то в холодильнике еще даже есть старые. Сока нету. Выпили морс. Потом творожок у нас закончился. Так, вот еще один с персиком. Вот такие разные. Помидорки вот такие вот, фруктовые кусочки вот эти зашли прям. Эти немного другие, такие тоже взяла. Вот такие взяла штучки, рисовый перекус. Не будет есть, буду сама есть, они без сахара, к чаю. Рыбка, хлебушек вот такой вот, колбаска, огурцы и вот такие вот, как они называются, лепешка. Я еще взяла таких сухарей. По акции они по 10 рублей, их можно и так кусануть, если очень захочется, либо добавлять в салат, прикольно. Все, такая покупка. А, еще не показала же вот салат и не показала вот такие помидоры. Все. Сейчас будем уже ужинать. Веселая вечерняя компашка тут собралась у нас. И появилось вчера тоже немного времени. Досмотрели, наконец, очередной фильм. Как он там? 7 часов на соблазнение, кажется, да, называется. Да. Итальянский фильмец. Ну, такая легкая комедия, можно сказать, романтическая комедия. Ну, иногда мы такие посматриваем, потому что мозги расслабить хочется. Иногда такие навороченные фильмы не всегда хочется смотреть. Тебе понравился? Ну, так. Лучше, кажется, уйти хочется. Да, когда хочется без смысла какой-то фильм легкий посмотреть, в принципе, можно посмотреть его. Такой веселый периодически. Забавный, веселый, как и все эти романтические комедии. Вот если есть возможность и желание посмотреть такой фильм, в принципе, он нормальный абсолютно. Все, ребята, будем с вами прощаться. Спасибо, что были с нами и посмотрели видео до конца. Обязательно поставьте лайчонку вот этому зайчонку. Вот этому. Все, ребята, всем большущего позитива. С вами были Аня и Дима Сугробы. Всем пока-пока. Всем пока-пока.